Приветствую на своем канале. Новая работа, новые шедевры. Взяла нетканное полотно, можно взять любую ткань. 60 на 70. Буду использовать флизелин. Но флизелин будет у меня там, где будет у меня располагаться вот эти вот обрезки. Совсем не нужный, совсем хлам. Но они бы я взяла целиковую ткань. Я преследую цель израсходовать все ненужные лоскуты. Но к моей работе такой фон, он не подходит. И теперь о главном. Есть у меня вот такая рубашка, и я решила сделать гейшу. Чтобы не портить ткань, я взяла кальку и перевела ее на кальку. И потом по кальке через копирку я переносила на ткань. В основном все через копирку. Некоторые детали только сама вырезала. И на некоторых деталях я даже также копиркой нарисовала полосы, где у меня будет декоративная строчка. На юбке только я не нарисовала. Когда я ввела детали и начинала вырезать, те детали, которые у меня входят вниз, вот, допустим, сверху что-то накладывается на них, я делала с плюсом. Обязательно делайте с плюсом, чтобы у вас не было вот так вот стык в стык. У меня здесь выкроена также и рука. Вот она. И я просто здесь сделаю разрез и выпущу руку. Чтобы себе облегчить работу, я все детали выложила на флизелин, чтобы не приклеивать клеем карандашом. Но когда будем приклеивать, вот этот флизелин у вас приклеится ткани, поэтому желательно, чем больше, тем лучше его отсюда убрать. Всякие вот эти вот разрезы вы потом отрежете, где надо, подрежете, где надо, уберете. Но зато у вас уже рисунок будет целиковый. А те детали, которые идут поверх ткани, вот, например, пояс, они не приклеятся к флизелину. Это надо приклеивать клеем карандашом. Рука у меня в оригинале совсем другая. Я ее сделала просто прямую, потому что очень сложно делать руки. Чтобы не деформировать ее, я прям на столе, не подумавши, наложила сверху мокрую ткань и сейчас буду гладить. Так что имейте в виду, или раскладывайте на гладильные доски, или на одеялке, где вы гладите. Ну вот смотрите, моя подруга приклеилась, все отлично. Ну а вот это вот, что сверху, я на клей-карандаш и приклеиваю. И сейчас она немножко остывает. Отрезаю весь флизелин ненужный. И можно накладывать на нашу заготовку. Я решила пестроту лоскутов приглушить органзой. Она у меня такая желтовато-зеленоватая. И вот что у меня получилось. Когда я буду это все прошивать, я, наверное, сверху еще положу какую-нибудь органзу или сетку. Фатин. Я смотрю, на юбке у меня образовался какой-то бугорок. Вот оторвала, а у меня там лоскуток. Я сейчас это все отпарю, чтобы у меня было все укладка, чтобы все лоскутки примялись и лежали ровно. И потом буду выкладывать еще верхний фон, рисунок. Смотрите, что у меня получается. Она у меня в экран полностью не входит, но вот здесь есть еще продолжение. Посмотрите на мой фон. Я его простегала белыми нитками. Кто-то скажет, это мартышкин труд, потому что сверху будет накладываться еще фатин и будет делаться стежка. Но я сделала для того, чтобы посмотреть на будущее, стоит так делать или нет. И вообще такой вариант облегчает объемную стежку, потому что полотно довольно-таки большое. И если каждый лоскуток будет на той же булавке, даже пусть он будет приклеен на флизелине, все равно, когда вы стягаете, происходит деформация. А это мои любимые цветы. Я их отрезала, разобрала. Здесь по 2 цветочка получается. Перед тем, как выкладывать на полотно цветы, я их прогладила через мокрую марлю.
Конечно, не все цветы нужно сделать такими раскрытыми. Можно слегка вот так загнуть. Но это я потом сделаю на булавочке. Обратите внимание сюда. Появилась у меня идея сделать столик. Вот такая скатерть, графинчик и с фруктами такая чаша. По оригиналу здесь пень. И также стоит графинчик, стаканчик. Но решила я сделать такой столик. Конечно, может быть, это не в ихнем стиле, а в нашем, но пусть будет. Вот на этом я и остановлюсь, а то буду еще фантазировать, и опять я все это переполню. Теперь накрываю фатином. Все детальки заколола булавками, даже булавки пустила по периметру, чтобы мне ничего не мешало. Потому что, когда двигаешь, может быть что-то попасть под лапку, и даже булавками скрепила свою подругу. Хоть она у меня на флизелине, но чтобы все детали стояли на месте. И теперь делаем стежку. Стежку. Основной вот этот фон, он уже простеган. Его можно делать в последнюю очередь. Сначала делаем все вот эти вот верхние детали. Почти что готова моя работа. Вот посмотрите, это откуда я брала оригинал. Вот что у меня получилось. Вот такая яркая, красивая работа получилась. Может быть, наряд немножко не соответствует нации. Бисер у них полностью отсутствует. Это китайский стиль. Я решила здесь сделать по прямой очертания вот эти разделительные линии бисером, но длинной полоской. Но бисера красного у меня было мало. Я начала делать по 3. Но эти каждые 3 я все закрепляла. Ну и, соответственно, вот сделала и голубые полоски. Может быть, мне тоже надо, вот посоветуйте кое-где, так же, как на красном, на этом золотом, пустить вот эти вот по 3. Сделать пестренько. Здесь ничего не стала делать, потому что посчитала, что это будет перебор. Мне осталось сделать руки, нарисовать. Потому что стала вышивать, получаются они абсолютно некрасивые и неестественные. Лицо я вышила черными нитками. Ну, видите, губки красенькими. У нее бусики, серьги и украшения в волосах. Но кто будет такую делать работу, девчонки, разберитесь с национальным костюмом. Это целые дебри, такие тонкости, эти уровни, ранги, статус, сколько их, там 9 штук. И каждое украшение под свой статус, определенные камни, ихние шпильки, феникс, цветы, бабочки, стрекозы. Это тоже, ой, это высшая математика, одним словом. Смотрите, цветы. По белому фону я сделала зеленая пайетка, красная бусина. По розовому рыжая пайетка и зеленоватая бусина. По поводу фона. Сначала я же вышивала, точнее стегала органзу, но потом я пустила прямую строчку по фатину. Но когда я вышивала зигзагом, обрабатывала вот эти вот края, я переключила на свободный ход, но лапку не поменяла. Когда я стала шить, у меня несколько строчек получились петельками. Так что обращайте внимание, что-то я увлеклась работой и не переключила. По поводу фруктов. Они у меня на клей-карандаш, и я закрепила их вручную. Прямо с 2 сторон, чтобы они никуда не делись. Графинчик у меня зигзагом обработан. Может быть, столик я также сделаю какими-нибудь бисерками. Подобие дерева. Ну, как-то так вот у меня и получилось. Здесь серединку расшивать не стала, потому что посчитала, что будет перебор. Работа получилась большая, 68 на 60. Еще пока что не знаю, что буду с ней делать. Или картина, или панно. Рамка-то очень дорого обходится.
И посмотрите, сама юбка, платье, она же у меня здесь не простегана и не прошита. И получается, вот если растянуть, она как бы и гладко будет. А так она немножечко перепады. Ну и эффект получается, как вот настоящее платье. Здесь все у нас гладко, а юбка, она немножечко фалдит. Ну как-то так. Оставайтесь со мной, пишите комментарии. Также подписывайтесь, жмите колокольчик. И что-то будем мы еще придумывать. Мне понравилась такая тема. Я очень прям с удовольствием это все делаю. Во-первых, использование лоскутов и создавание красоты. Ну на этом все. Пока-пока.